Итак, приветствую, друзья. Машинка Bosch. Вот такой вид имеет. Старая, добрая, уже больше 10 лет работает. И скажу, она даст фору даже новеньким машинкам. Здесь еще все использовалось такое качественное, не одноразовое. Какова же проблема? В общем, у нас иногда, не всегда, а иногда не спускает воду. Помониторил, какие могут быть проблемы. И, скорее всего, там есть такой клапан в виде шарика для слива воды. И он либо залипает, либо засоряется мусором. И вода у нас просто не спускается. Насос у нас работает. То есть слышно, как он жужжит. Он находится в этом месте. Сейчас машинку обесточили. Спустим воду и будем снимать переднюю крышку. Эту. Ну а далее будет видно. Еще сам не знаю, что и как получится. Занимаюсь таким первый раз. Ну, посмотрим. Воду отсюда спустили. Этот клапан выкрутили. Также сняли эту крышечку. Здесь несколько винтиков. И все. Теперь будем мозговать, как снять эту переднюю плиту. Так, по поводу крышки. Понятно. Два винтика под торкс на 20. Далее, как снять уплотнительную резиночку. Здесь вроде бы я нащупал. Там вот такое колечко необходимо снять. Затем выдвинуть резиночку. По поводу верхней крышечки. Раз, два снимаем. И здесь также у нас есть винтики. Так, появился доступ к нашим этим патрубкам. С фонариком будет получше. В общем, где-то под этой резинкой, под этим патрубком находится как раз таки тот клапан, который нам и нужен. Здесь, как видно, хомут у нас просто стяжной, то есть под торкс на 20, если видно, да. То есть сейчас что нам необходимо сделать? Просто выкрутить, подставить туда какой-то тазик, чтобы вода слилась, хотя отсюда мы вроде бы воду уже слили. Ну и затем уже будет доступ к самому патрубку. Вот так устроен механизм. Все здесь еще родное. Ничего здесь не менялось, не разбиралось. Чтобы следовало заменить это сами амортизаторы. Они у нас уже такие подгуляли. В общем, когда стирает, сильно трясет ее. Итак, друзья, сняли мы этот патрубок, который идет выход с бака. Вот он. В общем, подоставали мелочи, копейки. 10 копеек, гвоздик оказался. И, скорее всего, в этом и была проблема. Как мог, очистил. Также, что не нравилось и не нравится, видно, как она телепается. То есть амортизаторы у нас абсолютно не работают. Что один, что второй. Также сейчас посмотрим по магазинам, поездим. Если они будут, то заменим. Всю эту систему прочистил как мог. Чистенькая, красивенькая. Ну и устанавливаем ее обратно. Я не знаю, как в новых машинках стиральных, но в старых качество резины просто бомба. Машинке реально уже 20 лет. А резина мягенькая, эластичная, не задубевшая. Так, друзья, уже стирка запущена. Так, немножко я все здесь подсобрал. Посмотреть, не будет ли течей. Все нормально. Уже первый отжим был. Воду спускала. Все как положено. Поэтому, в принципе, я радый. Если у вас такова проблема, то есть не сливает воду,
моторчик жужжит, то дело именно в клапане. А как в нашем случае оказалось дело в самих таких монетках. По 10 копеек. Хотел поменять сразу же амортизаторы, но сегодня воскресенье и в городе их не нашлось. Так что вот такие, друзья, дела.